Друзья, всем огромный привет! Я очень рад вас видеть на своем канале. Сегодня 3 июня 2023. И встречайте его высочество принц итальянский и Стелла Альпинский Touareg 1. Значит, друзья, я буквально пару слов скажу об этом чудесном, прекрасном мотоцикле, потому что полная картина сложится немного позже. Проехал он всего 200 с небольшим километров, вот, но уже кое-какие впечатления, конечно, есть. Начнем с дизайна, да. Впервые, когда я увидел этот мотоцикл, он мне показался в прошлом году на Стелле Альпина, он мне показался, ну, не знаю, или красивый, или просто страшно красивый. Вот, ну действительно, вот это его внешнее это лицо, оно очень выразительное и сразу узнаваемое, так сказать. Весь дизайн этого мотоцикла, он как законченная картина. Да, вот если вы немножко присмотритесь, здесь, вот начиная буквально вот с первых сантиметров этого мотоцикла, вот, и кончая хвостом, он абсолютно, мне кажется, на мой взгляд, закончен. Именно вот в плане дизайна, да, продумано все до мелочей и все реализовано в этой модели. Все очень аккуратно сделано, очень выполнено в определенном стиле, в таком, да. Вот здесь меня тоже, я всегда любуюсь вот этими вещами, да, вот смотрите, как сделана рама, прикрыта вот такими накладками, да, все это единая деталь. Затем вот эти кронштейны алюминиевые очень хорошо сделаны. Просто прекрасно, да, резинки мы уберем, вот, маятник, да, просто превосходный, да, как он выполнен. Значит, вот эти вот вещи, да, здесь можно увидеть якобы значок Мерседеса, да, вот, но мне кажется, это что-то примерно, вот эти вот, знаете, вот так вот 3 штуки выглядят, как на задние фонари на Lamborghini. Задняя подвеска. Вот, и плавно переходим к задней части. И вот посмотрите, как выполнен вот этот фонарь. Да? Очень красиво. И вот эта вот вся вот деталь, да, и вот этот коротенький такой хвост. Вот это заднее крыло. Если его сравнить, например, с той же Yamaha T700, да, то там такой вроде... Такой зад, значит, выполнен с таким намеком на спортивность. И вот такая вот какая-то сопля или козюля какая-то вот такая висит, на которой крепится номер. Всегда хочется его переделать, да. Здесь просто шикарный, просто вот это шикарный фонарь. Да, вот сам стоп-сигнал расположен вот здесь. Вот это, получается, как бы габаритные огни. Коротенькие. Это все оригинал, это все сток. Да, тут я просто не захотел сверлить новое отверстие. Здесь вот три отверстия получается, здесь и здесь вот одно. Вот, ну, на такое оргстекло посадил. Относительно дизайна это оценка 5 с плюсом. 5 с плюсом, потому что действительно абсолютно все закончено. Вот смотрите, как, да, сделан здесь вот водяной насос, получается, да, помпа стоит. И вот эти шланги, да, нигде не видно никаких шлангов, никаких патрубков. Все спрятано. Посмотрите, да, как сделана вот эта лапка переключения передач, алюминиевая, да. Вот здесь шарнир, все очень классно, очень круто. Вот этот сам вот кронштейн крепления, ничего не торчит. Вот. Ну и сама подножка боковая, это просто произведение искусства. Ее можно снять и смело вешать на Новый год на елку вместо игрушки. Вот предусмотрено отверстие, можно установить ловушку, да, на ловушку цепи. Она продается оригинальная. Марка Aprilia ассоциируется, как правило, вот со спортбайками. Ну, для меня. Вот. Но про Touareg, как бы я был, ну, в принципе, не в курсе, да. Я знал, что Aprilia делает какие-то там эндуро, но как бы это было неинтересно, что ли, или... Вот. И тут я просто поинтересовался немного историей вот Touareg, да.
И знаете, что меня больше всего удивило, и я не знаю ответ до сих пор, кто у кого подсматривал. То есть параллельно шли Yamaha XT600, вышла, да, на рынок, и Touareg 600, да. Вот, Aprilia Touareg 600. И по дизайну они были очень схожи, причем даже по окраске. Да, вот где-то 80-85 год, Yamaha XT600 вышла, и вот в то же время выходит Touareg. Вот, ну, на Touareg стояли моторы австрийской фирмы Rotax. Вот, ну, не знаю, насколько хороший этот был двигатель, вот, но, знаете, я вот посмотрел фотографии и могу сказать определенно по фотографиям, что качество все-таки Aprilia было тогда немного лучше. Качество отделки, панель приборов, там маятник, еще что-то, всякие такие мелочи, там подножки, пассажирские подножки, там еще что-то, что итальянцы подглядывали у Yamaha, да, создавая вот Touareg. Ну, мне кажется, что это маловероятно. Вероятнее всего, что, ну, возможно, наверное, они смотрели друг у друга, там что-то, какие-то идеи. Но мне кажется, что все-таки Yamaha больше заглядывала то, что делают итальянцы. Вот. Возможно, может, у них был какой-то совместный проект, как, например, та же Yamaha TT600 Belgarda. Да, Belgarda. Она тоже там с десяток лет, по-моему, выпускалась. И, кстати, в Германии она была более популярна, чем простая XT. То есть итальянская Yamaha. Вот. Но это так, к слову. И, кстати, да, мотоцикл сделан в Италии. Да, вон там написано. Не знаю, видно или нет. Но он изготовлен в Италии. Конечно, какие-то комплектующие детали сделаны в Китае, потому что там я пару наклеек видел, допустим, ABS, да, вот этот пульт управления, ну, естественно, да, вот, но, как мне кажется, что сборка происходила именно в Италии, вот. Опять же, вот, да, я возвращаюсь, вот смотрите, как сделан, да, вот этот, допустим, шлицевое соединение, да, вот этот хомут на шлицах, да, алюминиевый. Также, допустим, вот, да, тоже алюминиевый, не просто какая-то штамповка, да, как обычно там на сцеплениях стоят вот эти рычаги, штампованные такие вещи. Панель управления. Значит, вот этот, у нее есть два режима, вот есть темный и светлый. Вот, ну, темный, мне кажется, гораздо симпатичнее смотрится. И, значит, в автоматическом режиме, да, вот он, если там можно выставить, в автоматическом режиме у него есть сенсор, значит, света. Если вы заезжаете в туннель, например, или там темное время суток, он автоматически переходит вот в более темный режим и включается ближний свет фар. Вот этот символ показывает о том, что включены ходовые огни. Когда включается ближний свет фар, этот символ гаснет и обычно горит свет. Я вчера заехал в туннель как раз и заметил, что автоматически включился ближний свет. Вот, это очень круто, очень круто. Вот органы управления, да, вот эти кнопки, я тоже хотел бы отметить, их здесь немного. Мне очень нравится то, что здесь отдельная кнопка управления светом, да, вот, кстати, здесь ближний, дальний ходовые огни ты можешь переключать, вот, раз я переключил в ближний, вот, и отдельная кнопка, это режимы. Вот, 4 режима получается, и если вот переходишь в режим бездорожья, то сразу включается ABS автоматически. Вот. И предварительные настройки, которые там были, на той же Африке у меня приготовленные кнопки специально уже введены в меню, то есть заранее, да, и чтобы мне перейти в другой режим, например, я там нажимаю эту кнопку, она автоматически переходит в другой режим, вот, и потом, чтобы мне выйти с режима, мне опять надо вернуться туда-сюда, в общем, ну, я приспособился, но не очень удобно. Вот здесь, когда отдельная кнопка, это просто шикарно, я считаю. Вот, ты сразу выбираешь режим, возвращаешься назад, и все просто идеально. И отдельная кнопка светом. Все. Здесь это меню, да, управляешь панелью приборов. Вот на ходу тут вот хватает вперед-вниз, вся информация, которая там есть, она в быстром доступе, да.
Еще хотел сказать, знаете, вот эта вот моргающая вещь, она называется, это не ограничитель, да, оборотов или там, значит, сигнальная лампа, которая показывает там отсечку. На самом деле это как бы символ, который показывает вам обороты переключения передач. Называется он. И прелесть состоит в том, что он регулирует. Ты можешь выставить любые обороты, начиная с 4 до там, 12 тысяч. Да? Например, он, в стандарте он стоит, по-моему, 6 тысяч оборотов. Сейчас на период обкатки мы поставили 5,5. Вот я сейчас включу, покажу. Вот. Называется Шаль Блиц. Вот, 5500, да. И также можно изменить любые обороты поставить. Например, 6200, да. 6200 соответствует максимальному крутящему моменту двигателя, да. Например, 6200, ты раз, лампочка здесь у тебя горит, и ты понимаешь, что максимальный крутящий момент достигнут, да, переключаешь дальше. Или, например, да, ты можешь поставить там, ну, я не знаю, там, вот я ставлю 8000. 8000, да, ну, это как уже лампочка загорается, ты понимаешь, что нужно уже переключать, да, уже близко к отсечке, да. Ну, или там, допустим, 9200, что, по-моему, соответствует максимальной мощности. Можешь такое оставить, да, и она будет загораться при этих оборотах. Вот, просто шикарно. Мне кажется, что это идеальная вещь, да. Именно возможность, у тебя есть возможность выставить то, что тебе нужно. Вот, что еще? Значит, по стеклу я вот вчера немножко проехал по автобану, и я вам скажу, что в принципе вот этого даже уже достаточно. У меня рост 1,74 м, и если немножечко сместиться назад и так принять такую сутулую форму, то достаточно, то есть ветер уже не дует визир, там достаточно даже этого стекла. Да, еще вот, ну, например, да, вот эти хомутики такие резиновые, многоразовые, снимается, открывается, все аккуратненько так сделано. Вот, видите, здесь вот один, здесь один, все очень здорово, очень здорово. По управлению управляется он превосходно. Просто как велосипед, закладываешь его в повороты. Тут у нас есть маленький небольшой серпантинчик, я вчера проехал. То есть просто шикарно он ложится, очень легкий. Здесь подача я немного проехал, тоже попробовал. У него, по-моему, вот угол поворота, вот этот, он, наверное, все-таки на пару градусов больше, чем у Африки, потому что чувствуется, что он прям вот так колесо становится, и тебе легко разворачиваться. Вот. И, значит, вот сама посадка, вот этот руль, да, сделан, он как бы вот эти стороны приподняты вверх, и когда ты садишься, у тебя сразу получается такая боевая посадка, то есть как бы локти уже вот так задираются вверх, и ты прям чувствуешь, что он рвется в бой, и охота уже, короче, жигануть. Да, еще вот что я хотел сказать, чуть не забыл. Зеркала. Во-первых, да, зеркала очень хорошо стоят. Руль широкий, да, вот они, видно, что выступают за руль. Вот этот вот отлив нижний, то есть они вот так вот стоят, и вот через этот отлив видно хорошо дорогу. В общем, достаточно обзора. Не могу ничего сказать плохого. Хотя они и не очень большие, но отлично. Но знаете, что меня удивило? Я никогда не видел. Вот сейчас я сниму вот эту резинку. Вот. Именно что крепление зеркал выполнено совсем по-другому. Вот, видите? С небольшим усилием здесь свобода. И это оно не откручено. Именно что не откручено. Я вчера, когда поехал, я так хоп. И я подумал, у меня нету с собой инструмента, чтобы законтрагаить. И сейчас, думаю, оно открутится. И вот, особенно левое зеркало с левой резьбой. Но нет. Здесь вот эта контрагайка. Ее подтягиваешь, и вот это усилие, оно туже становится. Или там немножко это самое, помягче. Но оно имеет вот эту свободу и прекрасно себя чувствует.
Вот, это замечательное решение. Я не знаю, применяется там где-то на каких-то других мотоциклах, но мне оно очень понравилось. Да, еще хотел сказать, что относительно вот этих пассажирских подножек, почему я их всегда убираю, дело все в том, что вот, например, также вот я сейчас стою, и мне просто нужно отъехать немножко назад и оттолкнуться ногами. И когда начинаешь вот так вот отталкиваться, он отъехал, и ты, чтобы тебе шагнуть, ты всегда вот этим местом бьешься. Да, хорошо, если сапоги высокие, но, как правило, это попадает вот как раз между сапогом и голенью. Вот, и получается, ты вот здесь ударяешься. Вот. А если еще где-то там, знаете, по тропинке пробирается по тропинке, по какому-то ручью, там помогаешь ногами, и мотоцикл пошел, и вот так вот вперед. И бывает, здесь вот ногу зажимает. Так зажимает, и это очень неудобно. Поэтому лучше их, конечно, убрать. Вот, так как глушитель крепится, у глушителя есть свой отдельный кронштейн, то их можно свободно убрать. Вот, как я понял, что вот эта вот штука, это еще бак. Бензобак. Вот он выполнен вот сюда, уходит сюда вот вниз. Там стоит как раз этот бензонасос вот сюда. Вот, то есть максимально занизить центр тяжести. Бак узкий, и когда едешь в стойке, как раз вот колени упираются вот на этом вот стыке. Очень хорошо. Здесь мягко, и тут ты чувствуешь мотоцикл. Прекрасно. Ну, относительно негатива, да. Ну, я ничего пока такого не нашел. Прям уж негативного, но говорят о том, что вот много тепла выделяется, вот с этой, особенно с правой стороны, тут из-за катализатора, тут из-под радиатора сюда. Но это такая вещь, что у меня на XR-ке, на Хонде здесь шел коллектор выхлопной, катализаторов не было никаких. Если ты медленно очень едешь, то от него жарит так, что ногу надо поднимать правую в сторону, потому что он совсем рядом с ногой и жарит, будь здоров. Так что это все относительно. Единственное, наверное, минус такой, тоже относительно, это довольно шумный двигатель. Вот. Но это опять же Honda приучила к таким тихим моторам. Вот. И потому что я знаю, что когда рядом с Africa Twin завелся гусь, мне пришлось так погазовать, думаю, работает у меня двигатель или нет. Грун-грун, работает. А то такой грохот стоял, что я не слышал просто своего мотора. Вот. Здесь тоже немножечко он такой шумноватый достаточно, как бы, вот, ну, такой откровенный такой немного металлический звон стоит, там, типа такой швейной машинки, чик-чик-чик-чик, ну, как бы, вот, ну, чуть побыстрее поехал, если визир закрыт, то этого не ощущается просто. Да, обзор зеркала тоже шикарный. Вот если даже на Африке я еду, я вижу свои плечи, то здесь я вот чуть-чуть локти попадают вот в этот край зеркала. И обзор просто великолепный. Стоят широко очень. И вообще руль вообще он поставлен очень правильно. Ты садишься, и сразу у тебя такое ощущение: оба, ну все, погнали, сейчас попрем. Что, подъедем? Пойди не арестует нас. На таком красавце-то что бы не подъехать. Вот, с нейтралью тоже сейчас все отлично. В этом вот японцы, кстати, в этом очень сильно они проседают. Я так думаю, это, конечно, в первую очередь связано с их ментальностью. Ну, во-первых, они же столбиком пишут, да? То есть у них вот так вот идет. Сверху вниз столбиком. И слева направо, да, у нас наоборот вот так, потом вниз. И за счет этого, видать, вот управление, вот этот интерфейс, да, язык понимания, язык кнопок у них всегда немножко хромает. Иногда такие заморочки там, что вот даже вот на Африке. А про новую Африку 2020 года я вообще молчу. Там вот этот пульт, там я не знаю, сколько у них там. В видеомагнитофоне старом, наверное, на пульте меньше кнопок, чем на этой. Это капец. Это ненормально. А тут все
отдельная кнопка тут, отдельная кнопка тут. Здесь меню. Все. Тебе ничего не надо. Там все показывает, и ты следуешь просто указаниям, и все, и понимаешь этот язык. И он тебя хорошо понимает, машина сразу реагирует на твои запросы. Так что вот так, друзья. Да, еще вот по мотору, да. Вот я еду. 4-я, вот 5-я, 2000. Мне вот что нравится, да, вот 6-я, вот 6-я передача 40, 42. Вот минимальные обороты, да. Вот даже 2000 нету, вот. Да, вот я даю просто даю газу. Вот видите, нету никакого биения какого-то там. Все, он мягенько разгоняется сразу вперед, и все, поехал. Очень легко крутится мотор, просто. Нет, замечательно. Ну вот замечательно, просто. И тормоза. Фу. Зад прям вот чувствуется, я зад прижимаю, он аж садится на подвесках. И конечно, вот я сейчас просто подумал, сейчас вот и эту, кто Moto Guzzi увидел, и люди смотрят, да, ну, это как бы не играет никакой роли, но все равно. Я сейчас вспомнил, блин, я же еду на таком изящном, красивом, необычном, с таким вызывающим внешним видом мотоцикле. О, сосед, кстати, у него тоже Африка, Миша. Вот, опять же, да, если в стойке ехать, я просто сейчас вот подумал насчет вот этого спойлера на стекло. Вот я вперед, если он сейчас просто наскочишь на какой-нибудь камень, да, или там пенек, он подпрыгнет, неровность. Вот этим стеклом он точно в челюсть заедет. Я имею в виду, если там будет еще спойлер. А вот эта высота, понятно, что я думаю, что она продумана. Вот. И именно найден компромисс между защитой и все-таки тем, чтобы она не мешала на бездорожье. Вот, например, зеркала, как сделаны здесь, да? Но обычно резьба нарезана на штоке вот самого зеркала, закручивается в кронштейн и контрагается вот этой гайкой. То есть, если этот шток проворачивается здесь, то вся конструкция ослабляется. Ну, самая обычная. Вот. И зеркала, видите, конечно, гораздо меньше. То есть у Туарека, получается, они вот сюда уходят, и обзорность хорошая. Вот, крыло заднее. Ну, я не могу сказать, что здесь, конечно, как-то уродливо, но все равно вот этот элемент, он как-то... И особенно вот эта бородавка. Вот эта бородавка. Причем на всем мотоцикле установлены LED лампы, да, везде. Круговой LED, а здесь стоит обычная лампа накаливания. Вот, ну, как бы это, привет, так сказать, в прошлое. Не забываем о прошлом, да. Вот, так, конечно, Афричка тоже выглядит шикарненько. Выглядит она просто мощно. Вот, ну,
тут буквально тоже два слова про панель приборов. Вот знаете что, вот допустим, смена того же режима, да, ну здесь, конечно, кнопка управления добавлена. Вот, но, допустим, чтобы поменять режим, у меня вот установлено вот так. Здесь выбор режима у меня всегда стоит здесь для того, чтобы я вот так одним нажатием, вот, может быть, будет видно, вот я вот так вот нажимаю, вот, и здесь вот сразу загорается юзер и переходит в режим. Для меня важно, трекшн идет на единицу. Он снова потом возвращается вот на этот показатель, да, но вот здесь горит юзер. Вот. Если я нажимаю сюда, вот, потом надо, чтобы вернуться назад, сюда будет турбан, потом тур, вот, вернуться сюда, вот, сделать 3 нажатия, да. Вот почему они не сделали, чтобы выбранный режим отображался здесь, также вот, допустим, вот как вот сейчас я нажал, вот он, юзер загорелся, все отлично, ну и также бы горел другой, но здесь нет, этого варианта не предусмотрено. Вот. Ну и, конечно, далее вот этим выбором мы вот скачет вот эта планка. Вот она очень маленькая, я уже говорил об этом. И, конечно, приходится пару раз пройти вот так, чтобы увидеть, где она расположена. Вот. Ну, я и всегда оставляю здесь. И для того, чтобы быстро поменять режим, вот нажимаю один раз, вот он включается, и я поехал. Если чувствую, что дорога пошла очень крутая, чтобы не потерять инерцию, я просто нажимаю вот этот рычаг, удерживаю его, и вот загорается трекшн, полностью отключается. Это как бы режим бездорожья включается. Но АБС, естественно, чтобы отключить АБС, нужно остановиться, нажать. Вот она, загорелась. Только тогда она отключится. В Туареге, допустим, да, стоит только одной кнопкой нажать выбор режима, и мы получаем сразу, допустим, режим бездорожья или режим там городской режим, индивидуальный и так далее. То есть гораздо удобнее, и ты не ошибаешься. Здесь все равно я уже сколько вот лет езжу, да, ну не часто пользуешься этим, вот, и всегда как-то ты там мигнуть дальним светом, это вот так вот. Интуитивно не получается выбрать у тебя очень быстрый режим. Это надо запоминать. Вот, так что вот так. А так в остальном все просто обалденно. Вот, чтобы посмотреть пробег, да, вот мне надо опять вот сюда перейти вниз, вот сюда, только я вниз перешел, потом вот здесь вот 44 150. Потом эту нужно планку снова вернуть туда на место. В общем, ну как постоянно вот, вроде и немного кнопок, но как-то, опять же, вот у Туарега как бы кнопок больше, но ими управлять гораздо легче, потому что тебе понятно вот этот интерфейс, который высвечивается, куда тебе двигаться и как нажимать. В общем, все, друзья, на этом я заканчиваю. И все, через буквально пару дней я отправляюсь в свое мотопутешествие, и уже увидимся после того, как я вернусь домой. Всем добра и удачи!